Приветствую, друзья! Обратите внимание, что продвижение русской армии продолжается, и вот конкретно уже здесь намечается, например, котел, потому что с учетом водохранилища, очевидно, там очень много натовских наемников останется, в принципе, в котле, и это очень хорошо, потому что таких вот котлов сейчас вот больших и маленьких русская армия на поле боя формирует достаточно много. Какие-то котлы уже сейчас вот проявляются, так как этот, а какие-то еще в процессе, так сказать, создания. И можно заметить, что продвижение русской армии по всей линии фронта, оно системное, и таким образом, собственно, натовские наемники вынуждены откатываться со своих позиций и, собственно, также подтверждать, что продвижение русской армии есть. При этом, конечно, задержка идет со стороны различных натовских аналитиков в день, 2, 3, а то и 10-15 дней. И таким образом это, конечно же, очень помогает русской армии все-таки загнать натовских наемников побольше в котлы, потому что когда натовские наемники на позициях не получают объективной информации, а, естественно, в режиме Зеленского говорят им: сидите там до последнего, то, конечно же, больше натовских наемников попадает к нам в котлы. При этом можно добавить, что профессионализм наших операторов дронов сейчас кратно возрос, и можно заметить на кадрах, что как бы ни прятали натовские наемники свои гаубицы, самоходные артиллерийские орудия и так далее, наши операторы дронов в конечном итоге их достанут, и это можно заметить на видео. Очень активно работает наша реактивная артиллерия, ну и естественно авиабомбы с модулем коррекции и планирования не заставляют себя долго ждать, если натовские наемники собираются в кучку. И, собственно, сейчас мы видим, что с пушечным мясом у натовской ЧВК ВСУ все очень плохо, поэтому все больше и больше мы в социальных сетях видим различных некрологов. Тут и немецкие наемники, и различные шведские, и польские, и так далее. Ну и, конечно же, очень много колумбийских, потому что сейчас можно сказать, что колумбийских наемников очень и очень большое количество завезли, и поэтому сейчас их потихоньку начинают увозить в Рабах обратно в Колумбию. Это, конечно же, не нравится местным, собственно, колумбийским жителям, потому что каким-то образом повлиять на вот возврат средств с натовского недорейха за вот уничтоженных натовских наемников, конечно же, они не могут. Для понимания, как сейчас действуют наши русские штурмовики, обратите внимание на вот фотографии с укрепрайонов, которые недавно были взяты нашей русской армией. И можно заметить, что эти укрепрайоны, можно сказать, девственные, нетронутые, потому что натовские наемники оттуда сбежали фактически вот без боя, и таким образом наши войска просто вот заняли эти районы. И это, конечно же, результат очень огромного труда, потому что для того, чтобы вот таким образом брать укрепрайоны, конечно же, нужно очень и очень крепко постараться, чтобы не тратить там авиабомбы на уничтожение там этих бункеров и там взятие траншей и так далее. То есть здесь можно заметить очень комплексный подход в этом вопросе. И, конечно же, сейчас с каждым днем профессионализм русской армии по вот, уничтожению позиций натовской ЧВК ВСУ просто растет. Это достигается в первую очередь конкретно точными данными в отношении того, сколько конкретно натовских наемников на какой позиции находится. Ну и как только они пытаются сбежать, то, конечно же, по этим транспортным средствам наносится очень серьезное огневое поражение. Вот, например, уничтоженный на тех позициях вот турецкий бронеавтомобиль Кипри, если не ошибаюсь. И, естественно, там, собственно, ликвидированы были все. Но для того, чтобы понимать, насколько сейчас Соединенные Штаты Америки участвуют в боевых действиях против русской армии через прокси свою структуру в виде натовской ЧВК, вот обратите внимание на то, что буквально вчера на 150 минут, фактически там чуть больше, чем 2,5 часа, оборвалась связь через вот терминалы спутниковой связи Starlink. И уже у натовских наемников началась самая настоящая паника, потому что они фактически ослепли. И таким образом у них разорвана была связь между подразделениями и так далее. Это просто очень критический удар был для них на самом-то деле. И уже даже вот Мадяр там в социальных сетях вопил о том, что срочно нужно думать за какие-то альтернативные системы связи, потому что это брешь там и все остальное. В конечном итоге можно просто вот сделать логический вывод, что сейчас, конечно же,
в принципе, как и ранее говорили многие, Starlink это действительно самая настоящая военная вот система связи через спутники натовские. И еще больше становится вопрос в отношении того, когда же все-таки ВКС РФ начнут просто сбивать спутники Starlink Илона Маска, которые обеспечивают связь натовской частной военной компании ВСУ. Объективно, спутники Starlink это законная военная цель. Также несложно догадаться, что законные военные цели также летают и над Черным морем, потому что натовские самолеты-разведчики, естественно, очень активно кружат вокруг Крыма, подлетали также и к Сочи, и к Геленджику, и таким образом, конечно же, эти все самолеты выполняют разведывательные функции для того, чтобы потом бить натовскими дронами камикадзе по тем объектам, которые менее прикрыты. И, естественно, сразу после вот таких вояжей натовских самолетов-разведчиков, естественно, сразу следует уже атака дронов натовских. И это, конечно же, все взаимосвязано, поэтому сейчас, конечно же, все больше и больше становится вопрос в отношении того, чтобы эти самолеты, вот разведчики натовские в Черном море, также уничтожать, потому что это фактически разведывательный контур натовской частной военной компании ВСУ, который помогает наносить удары по территории Российской Федерации натовскими дронами. ВКС РФ при этом не прекращает работу по всей линии фронта и также на всю глубину натовского недорейха, и поэтому и в Черкассы многократно прилетало, также авиационные бомбы с модулем коррекции и планирования сейчас вот уже начали все чаще прилетать по Харькову. Это означает, что сейчас очень серьезно эти бомбы модернизируют, чтобы дальность этих авиабомб с модулем коррекции и планирования просто кратно увеличивалась. И этот, конечно, процесс, он не стоит на месте, и наши инженеры каждый день трудятся для того, чтобы, собственно, ВКС РФ имела максимально длинную руку. Однако нужно понимать, что события на поле боя для недорейха натовского сейчас это не главное, потому что режимники Зеленского просто уже очень серьезно вляпались, когда попытались избавиться от заграничной системы контроля за топ-чиновниками в виде Национального антикоррупционного бюро и специальной антикоррупционной прокуратуры. И таким образом, вот они уже издали законы, переподчинили все эти антикоррупционные типа органы Зеленскому через генпрокурора. Ну, тут бац, знаете, что-то пошло не так, и хозяева очень жестко наругали и Зеленского, и прочих там персонажей, которые участвовали в этой авантюре. И сейчас уже вот недофюрер просто вынужден срочным порядком уже возвращать все как было. И это очень на самом-то деле комично, потому что, несмотря на то, что Верховная Рада ушла на каникулы, сейчас, после того, как Зеленского по телефону Урсула фон дер Ляйен, собственно, я думаю, что из команды Трампа также звонили, из Британии, и, естественно, обозначили, что этот вот персонаж должен срочным образом все сделать, как было, и поэтому сейчас уже Стефанчук, глава вот Верховной Рады, спикер, срочным образом экстренное заседание вот уже назначил, и буквально сейчас вот через неделю уже эта Верховная Рада соберется и будет голосовать за то, что, собственно, недавно они проголосовали, но диаметрально противоположным образом. То есть, получается, буквально проголосовали сначала убрать вот независимость так называемую от антикоррупционных органов, а сейчас будут голосовать за то, чтобы ее срочно вернуть. Конечно, в независимой стране подобное невозможно себе представить, но в колонии Украины Зеленского это норма, и поэтому сейчас Верховная Рада представляет из себя такой, знаете, дом политических утех для Вашингтона и Лондона, потому что эти персонажи, которые называют себя депутатами Верховной Рады Украины, они, конечно же, с максимально пониженной социальной ответственностью и могут голосовать абсолютно за все. И даже если они голосовали недавно за противоположное, плевать, если приказали сверху, то своими погаными ручонками они также понажимают зеленые кнопочки за то, что надо. При этом некоторые депутаты уже начинают просить прощения у своих западных хозяев в отношении того, что они проголосовали буквально недавно за вот отмену полномочий этих национальных
Национального антикоррупционного бюро и Национальной антикоррупционной прокуратуры. И уже в социальных сетях просто между строк читается: прости нас, Трамп, прости нас, Урсула, прости нас, так сказать, вот британский монарх, как там его. И здесь, конечно, мы видим, что настолько жесткая прилетела ответка, что сейчас вот уже этим всем вот народным депутатам Зеленского стало очень страшно за свои шкуры. Причем страшно стало и Зеленскому, потому что этот персонаж сегодня также обозначил, что это вообще не моя инициатива была по поводу этого закона. Это все, значит, народные депутаты придумали, несмотря на то, что, конечно же, вся эта инициатива исходила конкретно с офиса Зеленского. Поэтому такие вот конкретно вот события, они четко свидетельствуют о том, что Зеленский это именно гауляйтер. Ну, а Верховная Рада это просто вот политические, так сказать, вот персонажи с пониженной социальной ответственностью, которые легитимизируют процесс по прихоти из Вашингтона и Лондона. Забавно то, что западная пресса сразу начала писать: на самом-то деле, оказывается, Ермак и Зеленский, они спят вместе в бункере, и в прямом смысле слова они очень близки, поэтому вот западные ценности, можно сказать, для Ермака и Зеленского, они настолько близки, что теперь понятно, почему вот столько вот персонажей нетрадиционной политической ориентации и фактической ориентации и в натовской частной военной компании ВСУ, и в различных других инстанциях. Поэтому сейчас, конечно же, подобные процессы четко свидетельствуют о том, что западный медийный аппарат начал множить на ноль фактически режим Зеленского. При этом в Киеве различные эксперты прямым текстом говорят, что у заграничных спецслужб, благодаря деятельности Национального антикоррупционного бюро и специальной антикоррупционной прокуратуры, на каждого фактически вот режимника Зеленского есть как минимум несколько уголовных дел. И, собственно, их всех могут быстро отправить по тюрьмам. И единственное, почему этого не делают, потому что задача у США и Британии другая. Нужно, чтобы система была максимально контролируемой. Поэтому сейчас, конечно же, режим Зеленского начали множить на ноль. И сейчас конкретно на вот ближайшее окружение Зеленского начинают выкладывать помаленьку уже компромат. И конкретно вот уже и на Миндича, и на других, уже даже в Германии проходят обыски в домах вот режимников Зеленского, они там, да, тоже живут. И таким образом можно заметить, что очень скоро мы будем узнавать все больше и больше вот коррупционных подробностей, потому что, как оказалось, в вот теневых офисах Зеленского, естественно, стояла американская прослушка, и сейчас это будут постепенно все выдавать в свет, потому что после того, как режим Зеленского решил взбрыкнуть и каким-то образом избавиться от НАБУ и САП, сейчас, конечно же, его будут жестко наказывать. И, естественно, для Ермака, как минимум, это закончится потерей просто и обнулением. В медийном плане это давным-давно уже идет, причем не только в западной прессе, потому что Соросню уже всю повыгоняли на площадях в Киеве, в Одессе, в Днепропетровске, даже в Кривом Роге выходили. И, конечно же, сейчас просто уже на площадях говорят то, что раньше сложно было себе представить, потому что сначала бы эти все люди оказались в подвалах там СБУ, а потом их вообще могли и не найти, и, значит, записали бы их как пропавшие без вести. Но сейчас мы видим, что под крышей посольства США и Британии с Евросоюзом все эти митинги идут по полной программе, потому что, судя по всему, процесс обнуления режима Зеленского уже запущен. И я думаю, что эти все процессы, возможно, даже были согласованы с Российской Федерацией. Ну а сама идея вот заблокировать НАБУ и САП, она в голове Ермака, скорее всего, родилась не случайно. Ее, я думаю, что с западных спецслужб подсказали, что, мол, давай вперед, иди самоубейся об стену и так далее. Ну и, собственно, режимники Зеленского по традиции, не анализируя, просто взяли это к исполнению и таким образом сейчас ловят последствия. Параллельно с этим обычные жители продолжают жечь машины бандам ТЦКшников, и это на самом-то деле процесс, который сейчас идет повсеместно, несмотря на то, что машины ТЦКшные сейчас максимально стараются скрывать под видом гражданских. На этом, друзья, у меня сегодня все. Выводы, конечно, делайте сами, а также не забывайте подписываться ко мне на телеграм-канал. Там всегда больше интересного, нежели в видеоформате. Ссылка по традиции находится в описании, либо вбивайте в поисковики запрос Дмитрий Василец, телеграм, и все у вас получится. До скорого.